Я расскажу не сказку, а сказочную быль. Ее герои будут вам знакомы. Они прошли пешком почти через всю Сибирь, не выходя из собственного дома. Часть первая. Медведь, дух тайги, совесть и честь лесная. Не так давно и не так далеко дело было. В том самом месте, где раскинулась по земле бескрайняя и спокойная тайга. Леса ее были богаты грибами и ягодами, чистые реки были полны рыбы, а от спелости воздуха кружилась голова. Все звери, населяющие ее, жили в мире и согласии, следуя древним таежным законам. А самым главным и уважаемым зверем был медведь, дух тайги, совесть и честь лесная. Был он могуч и справедлив, всегда заступался за слабых и следил за тем, чтобы все звери и птицы жили по совести и не нарушали законов тайги. А посреди тайги раскинулось чистое и широкое озеро, на берегу которого росло волшебное дерево, ель родовая, а медведь был наречен хранителем этой ели. Каждый день он должен был за ней ухаживать и навещать ее. Ель родовая была необычным деревом. Она могла исполнять желания и помогать таежным зверям, птицам и даже мелким насекомым. Что не попросит медведь у ели, то обязательно сбудется. Если выдавался засушливый год, то медведь подойдет к ели, попросит ее о дожде, польет водой из озера, и в тот же день пойдет над тайгой дождь. Если захворает кто, то ель исцелит его от недуга. Один секрет только был у этой ели. Она была спрятана от чужих глаз в густом ельнике, и никто, кроме ее хранителя медведя, не знал, какая из них и есть та самая ель родовая. Поэтому ко всем деревьям у таежных жителей было одинаковое почтение и уважение. Так и проходила жизнь в тайге, тихо и спокойно. Летом звери и птицы грелись в солнечных лучах, делая каждый свои дела. А осенью запасались припасами, дарами тайги, чтоб пережить снежную долгую зиму. В начале декабря медведь, дух таежный, ложился в спячку до самой весны, а перед этим давал птицам и зверям завет: друг друга не обижать, да беречь ельнику озера, где росла ель родовая. И каждую зиму, пока медведь отдыхал в своей берлоге, лесные жители исполняли его наказы и вместе ждали наступления весны. И вот, когда в очередной раз стала тайга покрываться первым пушистым снегом, медведь начал готовить свою берлогу. Закончив свое приготовление ко сну, он, как и многие годы до этого, дал зверям свои наказы. Все лесные жители собрались на поляне у медвежьей берлоги и внимательно слушали духа тайги. «Хороший у нас с вами, друзья мои, выдался год», — сказал медведь, дух тайги. «Лес дал нам богатый урожай, было полно и грибов, и ягод.
так что эту зиму мы переживем без особого труда. Главное, помните, никого не обижайте, делитесь друг с другом не только запасами, но и теплом своим. И храните ельник у озера, где растет ель родовая. А я весной проснусь, и мы с вами вместе отпразднуем начало новой жизни нашей тайги. Не беспокойся за нас, медведь-дух таежный, честь и совесть лесная, не подведем мы тебя, ответили хором все звери и птицы. Ложись спокойно спать, а мы проследим и за ельником, и друг за другом. На том они и порешили. Звери и птицы разошлись по своим делам, а медведь залез в берлогу, устроился поудобней и заснул крепким и глубоким сном. И в тот же миг на поляны и пролески стал падать крупный, чистый снег, накрывая всю тайгу своим пушистым покрывалом. И вскоре все вокруг стало белым. Необыкновенная тишина наполнила всю тайгу, и она погрузилась в спокойное и медленное ожидание новой весны. Часть вторая. События в новогоднюю ночь. В тишине и покое прошел первый месяц зимы. Медведь спокойно спал в своей берлоге, а лесные обитатели начали готовиться к наступлению волшебной новогодней ночи. Готовили подарки друг другу, подбирали самые вкусные из своих запасов, чтобы принести их на Медвежью поляну и всем вместе отпраздновать наступление Нового года. И вот долгожданная волшебная ночь приблизилась. Птицы и белки нарядили шишками и засушенными с лета цветами весь ельник у чистого озера. Мелкие пушные звери аккуратно разложили принесенные угощения, а крупные копытные звери, олени, лоси да кабаны расчистили поляну от снежных сугробов, чтобы всем, и маленьким, и большим, хватило на ней места для веселых хороводов и звонких песен. Когда закатилось солнце, наступила ясная новогодняя ночь, и снег сиял отблеском тысяч звезд. Все звери собирались на поляне и стали праздновать. Птицы пели свои звонкие песни, пушные звери водили хороводы, а крупные рогатые звери кланялись земле таежной и благодарили ее, призывая помочь им пережить эту снежную зиму. И вот, когда праздник шел полным ходом, а все таежные жители веселились и играли, вдруг поднялся сильный ветер. Ясное небо потемнело, над блестящими снежными сугробами пополз темный, густой туман. Неожиданно в зимнем небе раздался треск грома. Ели и сосны закачались, и сверху, прямо на праздничную поляну, стала опускаться грозная черная туча. Все звери, что были там, испугались и разбежались прятаться, кто за деревья, кто за сугробы, кто в дупла и норы. А в это время черная туча завыла,
зашумела, обернулась трижды и открыла свое лицо. Глаза ее были, как огромные черные блюдца с красными каемками. Пасть ее была полна острых зубов. Туча ухмыльнулась, рассмеялась и заговорила. «Ну что, зверь таежный, страшно тебе? Трясешься весь от ужаса? Холодно тебе от взгляда моего? Да будет так теперь всегда. Я Моррок, я темный дух, ненасытный и холодный. Теперь я буду всеми вами повелевать, а вы будете служить мне и исполнять мои приказы. Как смеешь ты, Морок, темный дух, портить наш праздник? С чего ты взял, что можешь повелевать нами, свободными таежными жителями? Грозно сказал крупный лось, вышедший из-за деревьев на поляну. И в тот же момент стали выходить и становиться рядом с ним и остальные крупные звери — олени, лоси да кабаны. Встали они дружным строем перед Мороком и выставили вперед свои острые рога и клыки. Ничего им не ответил Морок, только засмеялся громко и страшно. Поднялся над крупными зверями и дунул с такой силой, что закачались и заскрипели все деревья в тайге, а из дыхания его вырвался ветер, который нес на своих крыльях черную пыль, и вмиг вся тайга стала ею усыпана. Вдохнули олени, лоси да кабаны эту пыль, и тут же глаза их потускнели, шкуры почернели, и они склонили свои головы перед Морроком. «Ну что теперь вы ответите мне?» — спросил Моррок, опустившись перед ними на поляну. «Прости нас, наш повелитель, Морок, темный дух, ненасытный и холодный. Никогда более не посмеем мы с тобою спорить. Ты один наш хозяин в тайге, а мы клянемся во всем тебе подчиняться и делать все, что нам прикажешь». Безжизненными голосами проговорили все крупные звери. «Так-то лучше!» — рассмеялся темный дух. «Теперь вы будете моими верными слугами, моими послушными солдатами, исполняющими все мои повеления. Отныне главная ваша работа — заставлять всех мелких пушных зверей и птиц лесных меня бояться и слушаться. А кто решится спорить, того можете поднять на рога и разорвать клыками в мелкие клочья. Такова воля моя, Моррока, хозяина тайги». Рассмеялся злобно Моррок, поднялся над поляной, раскрутился трижды да полетел на высокую гору, где была глубокая темная пещера. Залетел в нее, устроился поудобней и стал думать, какие бы ему законы в тайге установить, чтобы голод свой ненасытный заглушить и всех зверей покорить своей воле. Часть 3.
бесконечная ночь. Почти всю долгую морозную зиму мелкие пушные звери и птицы выполняли приказ Моррока. Темный ненасытный дух повелел им сносить к пещере все их запасы, чтобы утолить свой ненасытный голод. А крупные звери, находившиеся под его чарами, шпыняли и обижали всех зверей, которые осмелились противиться приказу. Мелкие звери терпели все обиды и таскали к пещере свои скромные припасы, а Моррок с легкостью их проглатывал, но всегда оставался голодным. Жители леса ждали прихода весны и пробуждения медведя, духа тайги, совести и чести лесной. Искренне надеясь, что когда растает снег, он проснется, вылезет из своей берлоги и одолеет эту темную силу. Ничего, совсем недолго осталось. Солнце с каждым днем все сильнее греет. Совсем скоро придет весна. Яркие теплые лучи разбудят нашего медведя, и он прогонит из тайги Моррока, шептались мелкие звери в своих норах и дуплах. Главное, немного потерпеть, совсем чуть-чуть. Вскоре лесные птицы подхватили эти слова и мысли и стали потихоньку петь свои песни, призывая весну. И вот как-то раз вечером вылетел из своей пещеры Моррок, чтобы прогуляться по лесу и почувствовать страх звериный, потешить им себя. И услыхал, как белки в дупле меж собой переговаривались о скором наступлении весны и пробуждении медведя. Совсем уже рядом весна. Проснется наш медведь, дух тайги, придет к озеру, поклонится ели родовой, и власть Моррока закончится. Падут его чары, и заживем мы, как прежде, прошептала белка своим бельчатам. Так что не бойтесь, наберитесь терпения, скоро закончится эта долгая зима. Ах так, зашипел Моррок. Глупые зверушки, решили выгнать меня из тайги? Не бывать этому. Прилетел Моррок на поляну и грозно завыл. Эй вы, звери лесные, собирайтесь, поклонитесь мне и выслушайте мою новую волю. Понемногу стали звери вылезать из своих домов и собираться на поляне. Выстроились все перед Морроком, от мала до велика, опустили свои головы и стали его слушать. Прослышал я недавно, что вы надеетесь от меня избавиться? Весну ждете, солнцу радуетесь? Зря вы надеетесь меня прогнать. Не страшен мне медведь ваш, потому что нет силы больше моей. Значит, мне вами и повелевать. Не будет больше в тайге весны, не вылезет из берлоги медведь и не поклонится вашей еле родовой. Сквозь острые зубы прошипел Моррок. А чтобы вы против меня ничего дурного не замышляли, лишу я вас солнца, а вместе с ним и надежд ваших глупых. И на глазах у зверей Моррок поднялся над поляной, загремел громом, задул ветром,
трижды обернулся, вырвал из земли первую попавшуюся ель, размахнулся и ее острой вершиной сшиб солнце с неба. И тут же наступила в тайге черная, непроглядная, холодная ночь. Перепугались все звери и птицы и громко заплакали. Как же мы теперь жить будем без солнца в небе? Как теперь наступит весна? Что же ты наделал? Я, Морок, темный и ненасытный дух. Я делаю все, что пожелаю. Вы отныне против меня больше ничего не задумаете и будете в моем подчинении, пока вечная зима вас не сгубит. А теперь признавайтесь, где стоит ваша ель родовая? Я ее с корнем вырву, чтобы не было в тайге силы более моей. Никогда не найти тебе, Морок, нашей ели, запела маленькая птичка. У чистого озера целый ельник стоит, а какая из них та самая, никто, кроме медведя, не ведает. Можешь нас запугать, можешь солнце погасить, но ель родовую тебе никогда не найти. Именно в ней вся сила тайги спрятана. Поэтому не видать тебе победы над нашим волшебным лесом. Все равно, рано или поздно, одолеет тебя тайга и сама прогонит. «Ишь ты!» — зарычал Морок. «Тогда слушайте мой новый указ. Всем зверям повелеваю рубить ели из ельника и строить мне из них дворец, чтоб вышиной он был до самого неба. А то надоело мне в пещере сидеть, хочу у озера поселиться, чтоб вы все у меня на глазах были. А когда закончится строительство моего дворца, ни одной ели озера не останется. Злобно рассмеялся Морок. А вы, рогатые, будете отныне за зверями смотреть и подгонять их, чтобы ни одного живого дерева в ельнике не осталось. Слушаемся тебя, наш хозяин и повелитель тайги, хором проговорили олени да лоси и стали всех зверей сгонять в ельник, чтобы те валили елки и стаскивали их на берег озера. В полной темноте стали раздаваться глухие удары по стволам елей, а позже и тут, и там стали слышаться звуки падающих на снег деревьев. Мелкие пушные звери с великим трудом и горькими слезами, но все же валили вековые и совсем маленькие ели, подчиняясь приказу Моррока, и подгоняемые острыми рогами оленей и клыками кабанов. Вся тайга погрузилась не только в бесконечную ночь, но и в непроглядное уныние. Казалось, что горе и отчаяние разлились по всему лесному воздуху, и спасение от него уже никогда не наступит, как и новая весна.